Всем привет, с вами Ник Channel, и сегодня мы будем слаживать схемы электронного конструктора. Первую схему мы сложим, это вентилятор. Мы берем батарейки, вот, и сам вентилятор. Нам понадобится вентилятор, выключатель, батарейки, пропеллер и вот такой. Так, берем, ставим вот так вот, между ними ставим вот, включаем, оно делается. Так, ставим пропеллер. Крутится сильно. Вот. Вот если поменять полярность, вот, плюсик здесь стоит. Вот. Если поставить наоборот, то когда вы его раскрутите, он полетит вверх. Вот. Вторую схему мы сложим точно так же, но только это будет не вентилятор, а фонарик. Лампочка такая. Здесь есть на 6 вольт, значит, надо 2 отсека батареек сразу. А есть на 2,5 вольт, значит, надо одну. Если поставишь 6 вольт, то загорит она. Поставили. Мы сейчас для пробы возьмем 6 вольт. Мы так сделаем, соорудим сейчас так. Вот. И вот лампочка уже работает, потому что мы сделали без включателя. А если сделать с выключателем, то она просто так не будет гореть. Надо включить, вот, сильно светит. А если убрать один батарейный отсек, то оно не сильно будет гореть. Вот. Не сильно слабо. Ну вот и все. Следующую схему я покажу в новом видео. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал.